Ребята, вы на канале Супер Лайк Соня! Да, Супер Лайк Соня. И со мной моя подруга Катя. Привет! И ее собака Кекс. Привет, ребята! И сегодня мы будем открывать то есть делать пушком. Ну что, будем начинать? Да. Так, а давай откроем сначала. А зачем открывать? Его ж надо упаковки. А там еще одна упаковка внутри. Да, сейчас мы ребятам покажем. Так, смотрите, бумажная упаковка. Покажи ребятам. Вот такая упаковка. И ждем 3-4 минуты. Ну что, пойдемте? Ну что ж, друзья, вот наш пушком. Сейчас будем всовывать. Так. Это спрятан, да? Да, вот так вот кладем. А может вот так вот, Так. чтобы она крутилась. Устанавливаем время. Смотри, может два раза кнопку нажать? Угу. И даже еще. И будем ждать. Сейчас будет так бабах. Ну да, я знаю, я видела. Я даже кекс хочу посмотреть. Так, давай, Кекс. Можно ко мне или нет? Он готов. Смотрите, как раздулся пакет. А как пахнет? Ты слышишь? Да. Кто-то будет смотреть мультики под вкусный попкорн. Блин, да. Он, наверное, клубничный. Возможно. Так вкусно пахнет. Жаль, что вам не почувствовать этого запаха. Да. Так, может, уже можно выключать? Ну, давай. Давай. Ой, какой. Как вкусно пахнет. Ой, горячая. Да. Посмотрите только, какой он вкуснейший. Дай посмотри. Ой, он надеюсь сладкий. Ну вообще сладкий, да? Да. Горячий. Даже кексик хочет посмотреть. Так давай кекс. Иди. Сонечка, помогай высыпать. Да, воздушный. Ого, как его много. Смотри, кекс. Кекс, смотри. Сколько всего. Так, помой. Вкуснятина. Даже в кино не нужно ходить, чтобы покушать попкорн. Правда, Да. если можно его сделать дома. Ну что, будем Нет. пробовать? Да. Так, О, боже, он такой горячий. нужно. Что? Такое лицо. Соня, как тебе? Это что? Что это? Вкусный сладкий попкорн. Но не сладкий. Сладкий? Сладкий. А может, возьми еще какой-то? Ну на. Нет, гости. В конце гости. Ребята, наш сладкий попкорн для нас с Соней недостаточно сладкий, поэтому мы решили его еще подсладить с сахарной пудрой. Так. Ну вообще невкусно, да, Кать? Да? Ну, Как вкуснее. да. Очень вкусно. Может, и кексику дадим? Давай. О, Даже кексу нравится. Ну что, теперь предлагаю посмотреть какой-то фильм.
Ну что ж, ребята, мы смотрим через один день. И на сегодня это все. Да, подписывайтесь на канал Супер Лайк Соня. Всем пока! И ставьте